Всем привет! Подул ветерок. Смотри какой. И вверху там то ли туман, то ли еще что, не могу понять. Так красиво пошли, сейчас уже припустились трохи. Ну чуть-чуть хай полетают. Красиво, это вообще идеально вот стояли. Не знаю, там видно, не видно что-то. Да припустились трохи уже. Тут как-то внизу потише ветерок. Видишь? А вверху, блин, бомба. Так что-то вот идет, что-то не... То само он поднимается, то хрен поймешь. Ты, ну там погода, конечно, вверху. Поражаюсь вообще. Чё я днем не было такой? Просто поражаюсь. Какая там бомбовская погода. Северо-запад, что ли? Как бы не упороли, блин, на ночь. Начало 5-го. Обалдеть погода. Ой, чуть-чуть я их присадил, потому что что-то они сильно, блядь, удолбили. Где-то их... Вон они, нашел. Ох, и продолбили нормально. Короче, на хвосты они стали просто тупо. Не могут даже удержаться. Видать, и вверху там слабый уже ветер. Видишь? А, зараза, то есть, то и нету того ветра. Так, Сиза одна сбоку садится. Прикольно, блин. Вообще не ожидал. Вообще не ожидал, что там погода такая вверху. Куда вы летите, ёперный ты балет? Так, хорошо. Да ты шо вообще? Танцуют прямо, глянь. Глянь, что творят, как танцоры какие-то. Ну, стих ветер или что это такое, глянь. Прям падает. Ну, слава богу, ля-ля-ля, падает прям стих ветер. Голубка. Да. Ладно. Пусть танцуют. Вот это вот не поймешь, да, эту погоду. Вот представь, сейчас бы они в точке бы лупанули. И все. Смотри, что делается. Ветер кончился, они не могут удержаться. Обалдеть можно. Вот это прикол с этими ветрами. Давай, давай, малая, садись. Оно тебе не надо. Да все, садятся. Гля. Падает прям вообще. Без ветра. Вот такие, ребята, приколы. Все, короче. Вот такие вот у нас дела, блин. Давай, давай, потанцуйте тут. Вот, чуть-чуть дыхнул. Дыхнул чуть ветерок. Давай, давай, давай. Вот бы солнышко, а. Ни хрена нет солнышка.
О, летят. Без солнышка, блин. О, и в резочках. Ладно, всем привет. Будет погода, что-нибудь еще подснимем.